Почему 80% крокодилов не справляются с доставкой пиццы в Италии? Сейчас узнаем. Наш герой мчится по Неаполю на своей Веспе, но ой-ой-ой, застрял между двумя пиццериями. Вдруг кошка-балерина в пачке из пены капучино вступает в дело, превращая разлитое мороженое в изящный пируэт. Браво! И как раз когда начинается полный хаос, и турист превращается из фонтана Треви появляется, спасая положение сырными звездочками. В Италии даже единороги пасутся на сырных лугах. La vita è delicious. Покажите нам свою итальянскую фантазию. Ставьте тег. Пицца-существо.